таким образом решил подстраховать кронштейны, держащие трубу. То есть перфорированная лента в несколько раз сложенная, и там намного шурупов вкрученные вот под крышу. Тут тоже на всякий случай так по диагонали крутил. Вот так сделал каждую, которая идет у меня труба под 45 градусов. Тут тоже все вот так. По идее бы надо было здесь ставить такую, ну, опору. Ну, блин, тут окно. Как бы все это колхозить неохота было. Но по идее надо было так сделать. Но не сделал. Поэтому посмотрим, сколько это будет все работать в таком режиме. Ну, вроде как бы все держит. Вопрос только, сколько это будет все держать. Вот. Будем следить.